Xiaomi, как ураган, ворвалась на автомобильный рынок со своим седаном SU7 и, похоже, останавливаться там не собирается. Не успели люди отстоять очереди и накататься вдоволь, как технологический гигант анонсировал свою новую модель – электрический кроссовер под названием YU7. Накануне вечером Xiaomi представила несколько новых мобильных устройств, но, честно говоря, вся техника отошла на второй план. Главная звезда этой недели у Xiaomi – это, без сомнений, старт продаж YU7. И самое главное, теперь мы знаем официальную предварительную цену – от $35 400. Лэй Цзюнь, глава компании, честно признается, Xiaomi вышла на рынок автомобилей позже многих. Но у них есть мощные козыри, 15 лет опыта в электронике и смартфоны, которые уже 19 кварталов подряд входят в топ-3 мировых продаж. Это доказывает, что Xiaomi отлично понимает, что нужно людям, и умеет создавать продукты, которые реально хотят покупать. Весной прошлого года Xiaomi представила свой седан SU7, и он сразу стал настоящим хитом. За год с марта 2024 по май 2025 продали больше 270 тысяч машин, а очереди на заказ растянулись на месяцы. Это было доказательство. Xiaomi может не только делать красивые и умные гаджеты, но и создавать востребованные автомобили. Успех продолжается. Теперь на сцену выходит кроссовер YU7, который обещает стать еще более успешным. За первый час продаж почти 300 тысяч заказов. Для сравнения, SU7 в свое время набрал 50 тысяч всего за полчаса. И, честно говоря, это именно тот электрокроссовер, который сможет конкурировать с популярными моделями и привлечь много поклонников. Сразу начнем с главного. Когда разрабатывали этот кроссовер, он прошел 50 разных тестов по международным стандартам. А чтобы проверить его надежность, Xiaomi использовала более 650 тестовых машин. В сумме они проехали 10,6 миллиона километров. Сравнение экстерьера с SU7 тут неизбежно, все-таки дизайн у них схожий. Но в Xiaomi сразу говорят, YU7 – это не просто приподнятый седан. Да, у них одна ДНК, управление с уклоном в спорт, отличная динамика и умная электроника на борту. Но YU7 – это самостоятельный автомобиль со своим характером. В отличие от многих громоздких больших кроссоверов, YU7 обещает сохранить низкий центр тяжести. Вот почему его концепция и дизайн так близки к спорт-кроссоверу Ferrari Parasang, такой же драйв и управляемость, но в формате кроссовера. Внешность Xiaomi YU7 – это просто микс агрессии и изящества в стиле купе-кроссовера. Фары тут двухсекционные с линзами, которые дают мощный свет. На крыше установлен сенсор лидар, и процессор NVIDIA Tor мощностью 700 ТОПС входит в стандартное оснащение автомобиля. Систему Xiaomi YU7 обучали при помощи 10 миллионов клипов различных дорожных ситуаций. Поэтому по уровню вождения система превосходит опытного водителя. Обращают на себя внимание новый дизайн скрытых дверных ручек и, конечно, безрамочные двери с двухслойным ламинированным стеклом. Кстати, все стекла в машине двойные, и Xiaomi на этом особо акцентирует внимание. Интересно, что в битве между дизайнерами и инженерами победу одержали именно первые. Несмотря на то, что кузов YU7 получился очень обтекаемым, коэффициент аэродинамического сопротивления всего 0,245. Для сравнения, у главного конкурента, кроссовера Xiaomi Tesla Model Y, этот показатель чуть лучше – 0,22. Задние фонари делают корму машины визуально выше и шире, при этом сохранили фирменную светодиодную подсветку, но теперь в более сдержанном и стильном варианте по сравнению с SU7. Цветовая палитра у YU7 радует глаз, аж 9 вариантов, включая фирменный сапфирово-изумрудный. Xiaomi YU7 – это полноценный среднеразмерный кроссовер на собственной платформе компании Modena. Его длина почти 5 метров, ширина 1996, а высота 1608 мм. Колесная база ровно 3 метра. Пневматическая подвеска с 2 камерами и 5 уровней регулировки высоты для полноприводных версий.
Можно поднимать или опускать клиренс на 75 мм, а в максимуме клиренс достигает 222 мм. Удобно, если вдруг захочется прокатиться по бездорожью. Спереди стоит классическая двухрычажка, сзади пятирычажка, а еще тут умные амортизаторы. Они реально читают дорогу в режиме реального времени и подстраиваются под нее, так что езда получается максимально комфортной и при этом динамичной. Жесткость подвески регулируется на 40%, так что можно легко переключаться между комфортом и драйвом в любой момент. Колеса в базе 19 дюймов, но если хочется посерьезнее, для полноприводных версий можно взять 20 или даже 21-дюймовые с возможностью установки эффектных желтых суппортов Brembo. Как говорит производитель, они позволяют сократить тормозной путь со 100 км в час до 33,9 метра. А теперь давайте разберемся, какие версии Xiaomi YU7 будут доступны и что у них под капотом, точнее, в электромоторах. Модель выйдет в двух вариантах – с одним электромотором и задним приводом, а также с двумя электромоторами и полным приводом. Причем по мощности новинка даже чуть-чуть обходит SU7. Базовая версия стоит $35 400. У нее один электромотор на задней оси мощностью 320 лошадей и 528 ньютон-метра крутящего момента. Работает он в паре с литий-железа фосфатной батареей на 96,3 кВт-часа. Ее поставляет дочерняя компания BYD. Запаса заряда хватает на 835 км по китайскому циклу CLTC. С таким запасом хода, как говорит компания, YU7 – один из самых дальнобойных и спортивных электрических кроссоверов в своем классе. Разгон до сотни в базовом автомобиле за 5,88 секунды, а максималка – 240 км в час. Средняя комплектация YU7 Pro за 39 тысяч. Тут два электромотора и полный привод. Спереди стоит мотор на 177 лошадей и 185 ньютон-метра, а сзади мощнее – 320 лошадей и аж 505 ньютон-метра. В сумме получаем 496 сил и 690 ньютон-метра крутящего момента. Батарея тут такая же, как в базовой версии, 96,3 кВт-часа. Зато запас хода 770 км. Разгон до сотни всего 4,27 секунды, а максималка 240 км в час. А вот и топовая версия YU7 Max. Стоит она $46 тысяч и тоже с двумя моторами и полным приводом, но по мощности она обходит YU7 Pro. Спереди мотор на 299 лошадей и 338 ньютон, сзади на 392 силы и 528 ньютон-метра. В сумме аж 690 сил и 866 ньютон-метра крутящего момента. Батарея тоже серьезная – 101,7 кВт-часа от Kettle, а на одном заряде может проехать до 760 км. До сотни разгоняется всего за 3,23 секунды, а максималка – 253 км в час. В Xiaomi решили не просто вставить батарею в машину, а встроить ее прямо в силовую структуру кузова. Это дало сразу два крутых плюса. Во-первых, кузов стал гораздо жестче, аж 47 610 ньютон-метра на градус, а во-вторых, внутри появилось больше свободного места. А теперь про драйв. Тут есть режим Boost для максимального ускорения и Launch Control, чтобы срывать машину с места, как на треке. Компания Xiaomi хотела доказать, что их электрокроссовер способен выдерживать беспрерывно высокие нагрузки. Для этого они провели специальный тест. 24 часа подряд машина ехала по гоночному треку со скоростью 210 км в час. Останавливалась только для быстрой зарядки, которая занимала примерно 10-12 минут. Всего за сутки его зарядили 30 раз, и суммарно он проехал почти 4000 километров. Точнее, 3944 километра. Если экстерьер YU7 продолжает идею SU7, то интерьер – это вообще что-то новое. Тут чувствуешь свежесть и технологичность с первого взгляда. В отделке сделали ставку на премиум. Натуральная кожа на больших поверхностях и алькантара.
Все это создает очень классную атмосферу. А еще салон предложат сразу в 4 разных цветах, так что выбрать будет из чего. И, конечно, не забыли про фирменные крепления по бокам центральной консоли. Туда легко можно прицепить дополнительные аксессуары. На центральной панели остался большой сенсорный экран на 16 дюймов, но теперь рамки у него стали намного тоньше. Внутри стоит фирменная операционка Xiaomi HyperOS. С ней можно выводить сразу до 3 интерфейсов одновременно. Можно легко пересылать приложения со смартфона прямо на экран машины. Очень удобно. Еще классная фишка – зеркало заднего вида с автоматическим затемнением. Главная жемчужина салона – Xiaomi HyperVision. Это сверхширокий панорамный проекционный экран, протянувшийся практически через всю переднюю панель. Он получил 5 стилей внешнего вида. А еще на него можно установить виртуального компаньона. Он реагирует на процесс движения, включая резкие повороты. Этот длинный экран заменяет собой и традиционную приборную панель, и проекционный дисплей на лобовое стекло, выводя всю необходимую информацию, скорость. Навигация и медиа прямо перед глазами водителя, минимизируя необходимость отводить взгляд от дороги. Внутри салона все сделано с душой и комфортом. Все поверхности мягкие и гипоаллергенные. Сиденья обтянуты кожей Напа. Они спортивные, с встроенными подголовниками, похожими на те, что в SU7, но с более выраженной боковой поддержкой и широкими подушками. Передние сиденья оснащены 10-точечным массажем, есть выдвижные подставки для ног, а чтобы сложить, достаточно нажать всего одну кнопку. Второй ряд сидений также получил электрорегулировки с возможностью наклона спинки до 135 градусов. Для задних пассажиров также предусмотрели небольшой дисплей на 6,7 дюйма. И, конечно, огромная панорамная крыша площадью 1,7 квадратных метра. Она не только наполняет салон светом, но и защищает на 99% от вредного ультрафиолета. В базовой версии аудиосистема на 14 динамиков. А если взять топовую комплектацию, то вас ждет целый звуковой концерт из 25 колонок с технологией Dolby Atmos. В салоне есть еще классные фишки. Например, небольшой холодильник на 4,6 литра. А под вторым рядом сидений прячется ниша для хранения чуть больше 5 литров, чтобы спрятать всякие мелочи. Теперь про багажник. Под капотом у YU7 есть дополнительный отсек на 141 литр, удобно для разных нужд. А сам основной багажник – стандартный объем 678 литров. А если сложить задние сиденья, то он увеличится до 1758 литров. Если вы всерьез настроены купить кроссовер YU7, то можно внести $2800, чтобы забронировать практически готовую машину, которая вот-вот появится в продаже. Но учтите, таких заранее выпущенных кроссоверов будет мало, и большинство покупателей придется ждать свои авто примерно полгода. Выпуск планируют запускать на втором заводе Xiaomi в Пекине, который начнет полноценно работать только со следующего месяца. Теоретически этот завод сможет выпускать до 150 тысяч машин в год, но уже близится второе полугодие, а завод пока еще не запущен. Ну а на этом все. Если вам понравилось видео, не забудьте поставить лайк, а если хотите больше подобных обзоров, подписывайтесь на канал. Пишите в комментариях, что думаете о нашем сегодняшнем автомобиле, и делитесь своим мнением. Всегда рады вашему мнению. До скорой встречи на канале.